А вот и мой внучок, который кашлял всю ночь, кашлял, гланды болят у него. Заболел мой маленький. Вот сейчас он откроет. И пока он у бабы в гостях, он будет лечиться. Будем его лечить. Прям вовремя он приехал. Когда пришла посылочка. Ага, одну бери. Молодец. Разжевывай. Клади в ротик. Хорошо, жуй. Прям жуй ее. Раскусывай, раскусывай. Раскусывай. Раскусил? Кусай, кусай. Давай, запивай водичкой. Запивай. Мы продолжаем принимать наш продукт. Да, Егор? Да. Сегодня Егор ночью не кашлял. Открывай, Егор. Вовремя приехал к бабе в гости. Прям вовремя. Вот, покажи, какая у тебя красивая капсулка. Вот такая вот капсулка. Давай, разжевывай ее. Прям жуй, жуй, потом водичкой запьешь. Что тебе напоминает? Вкус какой? Сладкий. Сладенький? Вот. Так вот и выздоровеешь, пока у бабы в гостях. А, нет, кисловатый. Ну, сладко-кисловатенький такой, да? Ну, ничего страшного. Благодаря продуктам клеточного питания мой внук Егор выздоровел, пока был у нас в гостях. Он сильно кашлял, ночью спать не мог, у него температура была, горло болело, ему больно было глотать. Теперь это все прошло. Температуры у него нет, горло у него не болит, спит он спокойно, кашля у него тоже нет. Как ты, Егор, себя чувствуешь? Хорошо. Хорошо, да? Так что я думаю, что в каждом доме должны быть обязательно вот такие продукты клеточного питания, потому что они действительно работают и работают 100%. В моей аптечке есть такие продукты. Благодаря Академии «Успех вместе».